вы знали, почему камин выкладывается из кирпичей разных цветов? Не просто потому, чтобы это было красиво, это, конечно же, потом вообще закроется камнем и вообще не будет видно. А внутренний кирпич, желтый, это огнеупорный кирпич. Как вы понимаете, температуры там будут нешуточные. И вот этот желтый кирпич, он идет на дороже, естественно, он прочнее, он не боится температуры раскаленного огня. И внутренняя часть вот этого камина выкладывается из этого желтого огнеупорного кирпича. А основной дымоход, вот эта труба, которая идет до крыши наверх, она выкладывается из обычного рядового, обычного кирпича глиняного. Вот так вот.